Всем привет, дорогие друзья! Меня зовут дядя Женя, дядя доктор Женя, как угодно. И сегодня рядом со мной сидит маленькая девочка по имени Анечка. Привет, Анечка. И сегодня мы расскажем вам, как правильно чихать. Ань, ты знаешь, что на самом деле все люди чихают, и можно чихать правильно, а можно неправильно? Не знаешь? А вот сейчас я тебе объясню. Ну давай, во-первых, почему люди чихают, как ты думаешь? Их кто-то заразил какой-то болезнью. Кто-то заразил какой-то болезнью. Или и им что-то мешает в носике, и поэтому они хотят чихнуть, да? Ну так и есть. Например, перышком, когда ты в носике вот так делаешь, ты мешаешь, щекочешь, да, и у тебя организм, он же умный, он думает, там какая-то бактерия сидит, и он делает вот так. Чи! Да? И зачем он так делает? Чтобы... Все вылетело наружу. Да, чтобы все вылетело наружу. Поэтому чихание это хорошо или плохо? Хорошо. Это хорошо для того, кто чихает, да, потому что у него поселились вот тут бактерии, и организм их выбрасывает наружу. А для окружающих, кто рядышком стоит, это хорошо или плохо? Конечно, плохо. Потому что они могут заразиться этими бактериями. Конечно. Ты знаешь, с какой скоростью вылетают из носа бактерии? 160 км в час. Мы так на машине никогда не ездили. Представляешь, 44 метра в секунду. Вот с такой скоростью они бам, полетели. Да, и ты знаешь, когда чихает человек, если он не прикрывает ладошками лицо, то вот эти вот бактерии, они разносятся на 7 метров, на 8 метров. Можешь представить? Вот отсюда и вон, до балкона, до холодильника. Представляешь? Вот с такой скоростью? Да, с огромной скоростью. Поэтому, когда чихаешь, нужно что делать? Прикрывать рот. Прикрывать рот рукой или платочком лучше, да? А вот теперь представь, а что будет, если во время чихания закрыть нос? Знаешь, некоторые люди чихают вот так. Знаешь такой чих? Да. Закрывают нос. А что будет, представь? Не знаю. Вот это вот все, что в носу, вылетает наружу, а когда закрываешь, куда оно летит? Как ты думаешь? Назад туда. Куда-то назад. А куда оно из носа назад может В лететь? горло или в живот? В горло или в живот. Вот есть такой врач: ухо, горло, Нос. нос. Это значит, что все эти три органа связаны. Смотри, ухо, горло и нос. Нет. Как? Ухо, горло и нос. и нос. Все эти три органа, они связаны. Между ними есть такие домики, трубики, лазейки. И поэтому бактерия, если она не пойдет наружу, то куда она пойдет? Внутрь. Или в ухо, или в горло. А представь, что будет в ухе или в горле, если туда бактерия с такой скоростью бам, шандарахнется. Там она все может заболеть от этой бактерии, да? Поэтому очень важно чихать куда? Наружу. Наружу. А вот так делать нельзя, да? Ну и в конце выпуска давай чихнем нашим телезрителям, как правильно чихать. На счет 3 давай. Давай. По-правильному давай. Раз, два, три. Чих! Ну, как будто по-настоящему. Все, умничка. Мы записали первый выпуск. А теперь смотри свои танцы. На ТНТ.